Suzuki DF5. Значит, произошла поломка шраповика пускового механизма. Сейчас стоит очень дорого. Найти его в России фактически невозможно. Я все обзвонил. И вот купил я его. В общем, этот комплект обошелся мне трешку с доставкой. Из-за чего это происходит? То есть, когда вы дергаете, очень сильная компрессия отдает назад. Ну, естественно, все ломается. Ну, все знают, что здесь есть механизм. И он не работает, не закисает. Вся проблема в регулировке клапанов.